вовремя ты пришел. А то он не крутится, потому что вон то не крутится. Газу больше! Давай, давай, давай! Не надо. Смотри, если включить весь блок, вот это колесо потащит. Оно стоит сейчас. Нормально.
Идет потихоньку, да? Я еще понял, в какой луже ты застрял. Давай. Сейчас он уже здесь был, потому что... Нет, назад его давай. Я понял, но надо на боку его, чтобы цеплял. Поехали! Висишь! А левее тоже никак? Еще хуже, да? Не-не-не, толкать надо. Вова, давай, толкни, Вова. Не, нормально. Ну я еду. Даю. Я и тут дождь проехал.
я не видел, как ты пизданулся. Блин. Кирпичник идет. Все. Давай, давай. Вали его на ту сторону. Тебя сзади маленько подтолкнут. Вперед давай, потихоньку. Да. Все, иди. Все, иди. Давай. На ту сторону вали. Все так, на ту сторону надо валить. Давай. Нет, я заваливаю тебя, давай потихоньку. Еще туда, на ту сторону, налево. Давай вперед, я тебя валю на тот бок. Нет, идем потихоньку, давай. Нет. Давай на сюда тогда. Ну давай уж дальше тоже вытащим их.
Во-во-во, бегемотик! Давай, давай. Нет, на ту сторону, налево. Блядь, ну просто пиздану. Я за тобой бежал вот так вот уже. Я же сам должен пройти. Я еще. Давай, раз, раз, два. Узел. Давай, полковник, назад еще. Иди нахуй. Вроде бы, блядь, пройдем. Ты видишь? Ну вот чего. Сбивай, сбивай. Пролетаем. Вы выдернули. Она оторвется. Раз, два, три. Как колесо у нас отвалилось, не оно лежит? Чуть-чуть не хватает. Не получится. Стой. Тяни. Не надо, не надо.
Давай. Там глубина, я охуел. Аж до сих пор. Прямо. Еще назад. Андрей, не надо сюда. Порвешь что-нибудь, не надо. Еще. Вот, выходи сюда. Все, пошли. Все. Вот здесь бревно, чуть-чуть правее, левее берите.